Всем привет! Добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня у нас влог буднего дня, как я провожу его внутри компаунда, жилого комплекса, если хотите, в городе Джидда, Саудовская Аравия. Первым у нас по плану завтрак, и пока я буду его вместе с вами готовить, у вас есть время подписаться на канал и поставить лайк этому видео. Раньше я любила есть на завтрак творог, но в Саудовской Аравии его нет, его здесь не продают. Да и мой подход к завтраку изменился, но иногда, если очень хочется, то я делаю творог из местного йогурта. Получается вкусно, мне нравится. Кстати, в Саудии нет нескольких продуктов, которые нам приходится привозить из других стран. Например, это гречка. Всегда с нами приезжает из отпуска. Что еще? Вот этот зеленый салат латук, по-моему, он называется. Тоже здесь его очень-очень редко встречаю, но его не везу из других стран. Просто когда нахожусь там, где он в легком доступе, стараюсь его есть побольше, потому что я его очень люблю. Что еще? Желатин. Тоже почему-то очень сложно найти. В каталогах у магазинов он есть. Но почему-то, когда я прихожу в этот магазин, его нет. Я не знаю, что за фантомный такой желатин. Еще что? Я очень люблю манку. И совсем недавно я только догадалась ввести просто в переводчике слово манка и понять, как ее здесь найти. Потому что оказалось, что она продается везде. Просто я не знала об этом. Еще хотела вам показать наше семейное хобби. Мы с мужем играем в дартс. Мы, правда, немного уже раздолбали дверь. При выезде придется за нее заплатить. Но вы бы видели, какие у нас тут чемпионаты проходят. Какая заруба, поэтому дверь однозначно стоит того. Вот. Но могу вам продемонстрировать, кстати, как я сейчас попаду. Было бы неплохо попасть. Не знаю, с какого дубля. Как я попадаю в яблочко. Это же яблочко называется, да? Просто мы общаемся на английском с мужем, и это называется bull. Bull's eye. Бычий глаз на английском. У меня сейчас появилось несколько вопросов. Я об этом раньше не задумывалась. Почему bull's eye? Bull. Надо будет почитать. Итак, попытка номер раз. Так, очень плохо. Это была разминка. Попытка номер два. Хаус. Если вот номер 17 получается, если все три дротика оказались в одной линии, это называется хаус. Это уже неплохо. Это что за профессионалка перед вами? Я сейчас покажу. Я даже не ожидала, что настолько хорошо у меня получится. Класс! Так, я сейчас на фоне этого должна еще. Я долго думала, о чем снять свое следующее видео. И было две неудачные попытки. Первое, я хотела снять небольшой обзор, прогулку по местным магазинам типа Zara, H&M и так далее. В итоге я уже приехала в торговый центр, начала снимать и думаю, а вообще можно? И начала интересоваться, погуглила, и оказывается, нет, не можно. Нужно для этого иметь специальное разрешение. И вторая попытка. Мы с мужем поехали здесь в старый город. Выехали довольно поздно. Уже было очень много людей. Мы не могли найти место, чтобы припарковаться. В итоге... здесь нужно быть осторожным в людных местах. Желательно, чтобы другие люди не попадали тебе в кадр. Да и, в принципе, лучше ходить в такие места, когда там минимальное количество людей, чтобы не переживать за свою назойливость со своей камерой и все спокойно снять. Вот, в общем, мы этого сделать не успели. Злые, голодные и без снятых видео уехали обратно домой. Вот такая была вторая попытка. Вот, и теперь я решила просто взять и снять вот такой вот влог со своего обычного дня, параллельно рассказывая интересные факты о жизни в Саудии. Сейчас я собираюсь в зал и по пути немного покажу вам наш жилой комплекс. Еще хотелось бы рассказать про дресс-код в Саудовской Аравии. Девушкам и женщинам
по улицам Саудовской Аравии следует одеваться скромно. То есть это в идеале длинный рукав и длинный низ, длинные штаны, юбка, неважно. Вот. Иногда в каких-то случаях можно поиграть с длиной, например, если идете на какое-то мероприятие, либо куда? В ресторан. Но все же помнить об общих правилах приличия и все же держаться в рамках. Ну и если вы идете на какое-то мероприятие, где вы точно знаете, что там будут одни приезжие, допустим, то тогда тоже можно себе чуть-чуть больше позволить. Но все же тоже уважать культуру и правила приличия в этой стране. Вот, поэтому... А в другом случае, в любом, то есть если вы идете куда-то, не знаю, на арабскую свадьбу, то тогда точно нужно соответствовать. А внутри жилого комплекса можно одеваться уже свободно. Вот, например, я вот так вот иду в зал. И все, ну ладно, не все, но большинство там одеваются, там и в топах ходят, и в обтягивающем, и в коротком, в общем, как угодно. И да, еще хотелось рассказать. У меня есть парочка длинных платьев. Поначалу, когда я только сюда приехала 2 года назад, мне было удобнее носить просто длинные платья, я имею в виду в город, чтобы сильно не запариваться и не собирать аутфит, что к чему подходит, я просто надевала платье. То сейчас я люблю надевать свою абаю. Сейчас я вам ее покажу. Вот такая вот абая. Двухсторонняя. С одной стороны такая небесно-голубая, а с другой стороны цветная. То есть под настроение. Вот она не подпоясывается, поэтому даже когда я надеваю ее на скромную сторону, так как она не застегивается, не подпоясывается, цветная сторона все еще выглядывает, и я такая, я скромна, но не так проста. Под низ, естественно, мы надеваем там джинсы, штаны, может быть, какое-то другое платье. Вот. Очень мне нравится абая. Это мой выбор, на самом деле, их носить, потому что это сейчас здесь абсолютно не обязательно. Как я уже сказала, можно просто надевать длинное, вот, тоже скромно, но не обязательно абая. Вот. По мне так это очень классно, потому что, ну, абая, потому что, то есть ты как, ну, где я еще абаю поношу? Ну, круто же, это что-то новое. И мне кажется, это очень удобно. Не привлекаешь к себе лишнего внимания, потому что я и так 1,82 м, такая славянка хожу. Вот. А тут в абае, и как бы немножечко это нивелируется. Вот. Сейчас на другую сторону еще покажу. Вот такая вот она с другой стороны. По-моему, это очень круто, мне очень нравится. Я хожу мимо других магазинов абай, и я не могу ничего найти подобного. То есть моя пока это самое лучшее, что я нашла здесь. Двухсторонняя и такая веселая, интересная. Вот. Что еще хотела сказать? Вообще в компаунде, в ЖК можно ходить в свободном дресс-коде, потому что здесь живут только приезжие экспаты. То есть здесь нет местных. Вот поэтому можно ходить в шортиках. Сейчас немного проехалась по компаунду и поняла, что вам немного нужно о нем рассказать. Это как небольшая деревня, закрытая. У всех примерно однотипные, плюс-минус разного метража виллы одноэтажные. Что еще? Внутри у нас находится супермаркет, парочка ресторанов, кафе, спортивный зал, спа, несколько бассейнов, спортивные площадки, всякие кружки для детей, взрослых. Что еще есть? Аптека, пэт-шоп, парикмахерская. Сказала нет. Вот. Что еще? Химчистка. Кстати, в которую мне надо зайти. Блин, давайте сейчас с вами вернемся и
я заберу вещи и после зала их отнесу, потому что сейчас они закрыты. Вот, они в 5 часов сегодня открываются. Да, сейчас с вами проедем обратно. Ну вот, в общем, здесь происходит такая своя жизнь в мини-формате, но довольно-таки активно, есть чем заняться. Я из компаунда выезжаю, наверное, 3-4 раза в месяц куда-нибудь в торговый центр, либо на набережную. Вот, все остальное время у меня здесь свои дела. Вот, есть чем заняться. Плюс у нас здесь сформировалась уже своя такая русскоязычная комьюнити, компания. Вот, девочки, кто меня смотрит, вам привет. Вот, в общем, есть чем заняться, абсолютно не скучно. Сейчас поедем за вещами. Кстати, если вы еще не поставили лайк и не подписались, то за этот тарантиновский прием вам точно стоит это сделать. Я позанималась в зале и сейчас приехала в супермаркет. Что? Я вообще в любой стране стараюсь ходить со своими мешочками для фруктов и овощей, и, в принципе, для всех товаров, чтобы все складывать не в пластиковый пакет, а в свой мешок. Вот. И здесь, если в нашем компаунде, в нашем супермаркете к этому уже потихо привыкли, то на большие закупки мы ездим в большой супермаркет, прям большой гипермаркет, и там, конечно, приходится откровенно доказывать свою точку зрения. Если для овощей и фруктов все окей, если особенно там помочь им правильно приклеить штрих-код, то все абсолютно в порядке. Но на кассе прям нужно доказать, что тебе не надо эти 200 пакетов под каждый товар, они просто по одной, по две позиции складывают. Ты говоришь, мне не нужно, у меня вот 2-3 с собой мешка, мне все туда. Я говорю, почему? Это же так просто. Например, недавно у меня муж один поехал в этот гипермаркет, возвращается злой. Я его спрашиваю, что случилось? Он говорит, я с этими мешками. Меня сначала туда досмотрели, когда я зашел, что в мешке. Он говорит, чтобы не брать пластик, я вот сюда положу овощи, фрукты и вот мешок для всех товаров. Окей, проходите. И потом на обратном пути, так как он шел с сумкой, с большой, с товарами, а не с этими пластиковыми пакетами, его остановил на улице аж охранник и проверял просто по чеку каждый товар на жаре 35 градусов. Хоть остановил бы его в здании. А так он уже на улицу вышел, и его там проверяли. Вот, короче, есть куда расти еще в этом смысле здесь. Да, я сейчас пойду в супермаркет и, наверное, вам покажу какие-нибудь товары местные, что-нибудь интересное попытаюсь найти. В Саудии выращиваются финики, и, соответственно, продается их просто огромное количество. Они здесь очень вкусные. Мы часто привозим друзьям на подарок из Саудии финики. И кроме просто цельных фиников есть еще альтернативы. Например, вот такие печенья с финиковой начинкой. Тоже здесь очень много разных. И, конечно, мои любимые финики с орехами в шоколаде. Это просто божественно. Интересный факт. Еще несколько лет назад в Саудии литр бензина стоил дешевле, чем литр воды. И это не потому, что вода стоила очень дорого, а потому что бензин был очень дешевый. Сейчас цена поменялась. Бензин все еще дешевый, но уже не настолько. Я вернулась домой. Сейчас я поужинаю и буду заниматься делами. Например, буду писать сценарий к следующему видео. О чем оно будет, пока оставим за кадром. Вот, поэтому подписывайтесь, ставьте колокольчики, чтобы не пропустить. Я хочу еще спросить у вас совет. Вот видите, мой рабочий стол.
У меня есть два вот таких листа. Они такие мягкие. Я думаю, либо один из них, либо сразу два повесить на стену, чтобы на иголочки, либо на зажимы прикреплять свои задачи. Сейчас они у меня вот здесь висят, наверное, лучше со светом, кстати. Что с этими листами сделать? Либо один оставить на столе, а второй повесить сюда. Либо один листочек вот так вот повесить и прикреплять свои задачи. Либо и один оставить на столе, либо сразу же два прикрепить, чтобы они как будто бы вот из-за шкафа дерево выглядывало. Так, один чуть-чуть поглубже. Там у меня будут задачи, которые могут подождать. А внизу будут задачи, которые первостепенной важности. В общем, вариант 1, пишите в комментариях, вариант 1, либо вариант 2. Примерно вот так. Ой. С фонарем, конечно, идти, ну ладно. В общем, я вышла погулять на свой вечерний променад. Сейчас 33 градуса, днем было 39. В такие моменты я более всего скучаю по свежести густого уральского леса. Вот. Да и Саудия, в принципе, не самая зеленая страна, но все-таки, справедливости ради, некоторая местная растительность меня не менее восхищает. Я бы вам ее сейчас показала, потому что в компаунде ее предостаточно, но без дневного света это не будет выглядеть впечатляюще, поэтому при дневном свете мне не особо хочется гулять. Сами понимаете, когда 39 написано, ощущается как там 43, как бы не особо прогулочное настроение. Посмотрите на эту пышноту. Ну блин, ну почти ничего не видно. Без вспышки, конечно, вообще ничего не было видно. Но это мое любимое дерево. Оно очень ухоженное и очень пышное. Оно смотрится, как будто бы не настоящее. Ну, смотрите, вот это дерево под фонарем выглядит очень даже. И предугадывая ваш вопрос про погоду здесь в разное время года, то самые убийственно жаркие месяцы — это, конечно, июль-август. Температура, мягко говоря, невыносимая. На улице невозможно находиться в любое время суток. Это примерно 45, но ощущается это даже больше. То есть вообще невозможно. Ну, ладно, может быть, можно, но очень сложно находиться на улице. Вот. Ну и самые свежие месяцы — это, конечно, зимние. Это примерно там, с ноября по март. В принципе, погода абсолютно комфортная. Где-нибудь декабрь, январь так вообще. Да и февраль, наверное, тоже. Ночью температура опускается до 15-16 градусов, плюс, естественно. Вот. Поэтому можно даже подмерзнуть. Вот. Хочется одеваться. Допустим, в те же самые вечерние прогулки порой хочется надеть длинный рукав, как минимум. Да, блин, опять этот пес. Он на меня лает. Оп-оп. В общем, речь идет о городе Джидда. Потому что в разных городах Саудовской Аравии ситуация может отличаться. Вот, поэтому за другие города я сказать не могу. Вот, а здесь мы, получается, находимся на побережье Красного моря, и через море у нас уже Африка. Вот. Закаты, конечно, африканские. Как-нибудь вам покажу. Так, вот это один из ресторанов. Все, я выбрала самую тихую улицу и буду просто по кругу ходить, потому что во всех остальных очень шумно. Машины постоянно ездят. В общем, что хотела сказать. В Саудовской Аравии нет алкоголя. Ну, точнее, он есть. А совсем недавно я читала новость, что в Рияде, это столица Саудовской Аравии, появилось что-то типа магазина с настоящим алкоголем, но он только для дипломатов. Подсмотрела слово. Вот. Как бы для всех остальных смертных алкоголя до сих пор не существует в этой стране. И более того, естественно, запрещен ввоз любой продукции, связанной с алкоголем. То есть, если что-то конкретно предназначено для производства там, пива, либо вина, это все проверяется на въезде в страну, на границе, останавливают и изымают.
Вот, естественно, бутылки алкоголя тоже нельзя провозить. Это все очень строго проверяется. Вот. Раньше за провоз, за попытку провести, не знаю, что для местных было, но для приезжих точно депортация всей семьи. То сейчас, по-моему, только штраф. Точно сказать не могу, я не пробовала ничего проводить и не собираюсь. Вот, но, по-моему, только штраф. Большой, но штраф. А вот это что-то типа кальянной. Вот в этом заведении, которое я только что показала, они часто транслируют матчи футбольные, в основном местных клубов. Мы тоже иногда ходим смотреть, но не сюда, а в другое заведение, вне компаунда, с друзьями встречаемся. Вот. Я все хочу попасть на матч клуба, в котором играет Криштиану Роналду. Но он играет в Риаде, в столице. И для этого мне придется, наверное, туда ехать. А когда он приезжал сюда и играл с местным клубом Джидда, его клуб, был sold-out, я не смогла попасть. Но это был sold-out не из-за Роналду, а из-за того, что это был важный матч, как мне объяснили более продвинутые фанаты футбольные. Вот, в общем, если вы живете в Саудии, может быть, вы живете в Риаде и часто ходите, я бы сходила с вами, зовите. Я бы прилетела даже специально. Но я, в принципе, в Риаде не была, поэтому почему бы и нет. Стоит посмотреть на столицу. В любом случае, пока я здесь живу, в Саудовской Аравии. Кстати, есть у меня небольшое упущение, что я по стране не путешествую. Ну, тут даже начали ездить. Мне хочется... Так, вы не сюда? Все. Хочется поездить по стране. Пока я здесь живу, я не знаю, сколько я здесь еще пробуду. Вот, поэтому нужно пользоваться моментом. Я уже подхожу обратно к дому. И да, еще хотела сказать, внимательный зритель мог заметить, что я вроде бы футболку поменяла, но на ней все еще написано Blink 182. Это группа. Я, конечно, их люблю очень, но не настолько, чтобы весь мой гардероб был с их логотипом. Поэтому это чистое совпадение. Просто у меня есть футболочная система, которой я следую. И по счастливой случайности именно сегодня вот эти футболки идут подряд по этой системе. Вот, поэтому пишите, кому тоже нравится эта группа. Это все, что я хотела сказать. Сегодня как-то очень жарко, если честно. Я вчера гуляла, и было все-таки немного свежей. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь. Еще подписывайтесь на мой телеграм-канал. Там я делюсь своими мыслями, историями, моментами из жизни в Саудовской Аравии, не только, и многое другое. Вот, ссылка будет в описании. Обняла. До скорых встреч.